5 изменений в теле нарцисса после вашего ухода. Мы сегодня поговорим о тех изменениях, которые происходят с человеком с такими ярко выраженными нарциссическими чертами, с которым вы находились в отношениях, и что, собственно, с ним происходит после вашего ухода, не только в его психике, но и как это влияет на его тело. Для чего нужно это знать? Ну, чтобы вы понимали, что ваш уход как-то на него влияет, потому что я часто сталкиваюсь с тем, что когда человек выходит из отношений с нарциссом, кажется, что я выгорел там, а с него как с гуся вода. Мы разберемся, собственно, что происходит с нарциссом после того, как вы от него уходите. Меня зовут Евгений Масеев, я психиатр и психотерапевт, я давно работаю в теме отношений. Сегодня мы с вами говорим о том, собственно, что же происходит с нарциссом, когда вы от него уходите, как это на него влияет. Если вам интересно в этом разобраться, ставьте лайк под видео, подписывайтесь на мой канал, чтобы не потерять меня, и мы с вами начинаем. Собственно, когда вы уходите от нарцисса, что с ним происходит? Нарцисс в отношениях со своей жертвой, так говорят, жертва нарцисса, то есть со вторым человеком, получает от этого второго человека нарциссический ресурс. То есть внимание, одобрение, какое-то подтверждение своей значимости, иногда потакание. Бывает так, что нарцисс контролирует эмоции своей жертвы, таким образом он получает это чувство контроля. То есть это все важные такие вот психические моменты, которые он получает от другого человека для того, чтобы повысить какую-то свою, ощущение своей значимости и психической такой устойчивости. Если у такого условно здорового человека с гармоничной личностью, хотелось бы, чтобы большая часть нашей устойчивости была у нас внутри, то есть мы сами знаем, чего мы стоим, у нас какая-то близкая к реальной самооценка, мы как-то вот оцениваем себя и какую-то устойчивость ищем внутри. Для нарцисса он как вот такой взрослый ребенок, вот как ребенок всю свою устойчивость получает от родителей, также нарциссу нужно всю свою устойчивость получать от человека рядом с собой. Поэтому нарцисс старается вот получить рядом с собой эту вот жертву нарцисса. Первое, с чем нарцисс столкнется, когда вы от него уходите, у него могут быть нарушения сна, связанные с повышенным уровнем тревоги. Тревога повышается, потому что вчера у него был источник его нарциссического ресурса. То есть вчера там была вот женщина, которая его слушалась, которую можно было эмоционально контролировать, которую можно было как-то там, не знаю, обесценивать, а обесценивая ее или как-то, не знаю, там токсично критикуя, вот если же она не уходит из отношений, значит я значимый. То есть чем я хуже отношусь к близкому человеку, тем это как бы косвенно говорит о том, что я лучше при условии, что он не уходит. И вот она ушла. И получается, кто меня теперь будет слушать, где тот человек, который будет подпирать мою какую-то вот неустойчивую какую-то самооценку, у нарцисса повышается уровень тревоги. Но поскольку у нарциссов вот психические процессы часто неосознанные, они очень мало чего про себя понимают, грубо говоря, он не может признать, что он тревожится, потому что классные парни не тревожатся, классные парни всегда уверены. Когда у него повышается уровень тревоги, он там в течение дня может как-то от этого отвлекаться, а ночью он не может заснуть. Вот он ложится спать и не получается у него заснуть. Не обязательно он будет там драматически как-то ворочаться и думать о том, какую же бубочку я там потерял. Нет, может он будет там, не знаю, сидеть просто смотреть какие-то тиктоки или там видео, там, или какие-то сериалы смотреть, или в игры играть. То есть он чем-то за таким занимается, чтобы как-то, чтобы просто вот уйти от этих мыслей, напоминающих ему о том, что он оказался в неудобной для него позиции такой вот какой-то. Ему нужно что-то вот решать в этой ситуации. И косвенно вы можете увидеть, что он не высыпается, если вы как-то с ним или пересекаетесь, или где-то можете его видеть в социальных сетях, что он выглядит как человек, который не выспался. Вторая вещь, которая ждет нарцисса после того, как вы от него уйдете, это переедание или потеря веса. С чем это связано? Опять же, из-за того, что нарцисс больше не имеет рядом с собой вот этого человека, который его как-то вот, поддерживает психологически. То есть, грубо говоря, скажем, мужчина жил рядом с женщиной, он этой женщине постоянно рассказывал какие-то там байки, она его вроде как слушала, он влиял на ее, не знаю, эмоциональное состояние, он контролировал ее, ты куда пошла, ты куда пришла, там, что ты будешь делать. У него было какое-то ощущение определенного такого всемогущества в рамках вот хотя бы этих отношений. Плюс часто бывает так, что нарциссу уже очень важно вот эти все свой выдуманный мир, свою такую выдуманную картину себя прекрасного, не только представить, но и рассказать еще хотя бы, чтобы один человек в реальном мире хотя бы, чтобы это разделил. И вот нарцисс, например, начинает рассказывать своей женщине, что я вложу деньги в криптовалюту и там, скажем, через полгода заработаю там какие-то там суммы. Или я там через 2 года куплю яхту. Или я вот что-то... Он такое что-то рассказывает, а она рядом с ним находится, предположим, она, скажем, в него там влюблена, если начало отношений, или как-то просто не хочет с ним спорить, она вроде как его формально слушает, и вот у него есть вроде бы уже ощущение, что, я действительно вот криптовалютчик, или я действительно уже яхтсмен, типа, еще пока ничего нет. Как только женщина уходит от него, все эти вот какие-то его фантазии, они как бы куда обращены? Куда-то в пустоту. Соответственно, у него либо повышается уровень тревоги, он начинает переедать, либо у него повышается уровень такой тревоги, переходящий потом в субдепрессию, когда как бы, руки опускаются, он может отказываться от еды, в смысле, есть меньше, отказываться от еды, такой термин психиатрический. Вот, он меньше ест, и в результате он начинает как-то худеть. И если вы можете его видеть, то вы поймете, что он поменял форму, так сказать. У него была хорошая форма, а сейчас какая-то другая форма.
Третья вещь, по этим же причинам нарцисс может выглядеть истощенным, каким-то усталым, потому что вот из-за того, что нет больше поддержки, нет у него больше источника нарциссического ресурса, он испытывает тревогу, потому что нужно где-то искать вот этого человека, который будет его слушать, которому можно помыкать, то есть другую жертву. Либо он находится в состоянии какого-то такого полной запятой. То есть вот если, например, для него это случилось как-то неожиданно, то есть у него в картине было, что я, значит, вот буду в отношениях, потом в конце концов там, ну, как бы так это неосознанно понимать, но думаю, ну, в конце концов я как бы утилизирую, я буду вот вести себя все хуже, хуже и хуже, и потом, когда я решу, я эти отношения солью. А тут, получается, как бы слили его. И в такой ситуации он может, ну, как бы, ну, будучи не готовый к такому повороту событий, быть в каком-то таком, ну, как бы субдепрессивном каком-то таком состоянии, ну, и, соответственно, он выглядит как человек истощенный. То есть внешне он может быть, ну, как-то собранный, но вот так видно по нему, что он как-то или осунулся, или какое-то вот лицо у него такое уставшее, вот эти глаза потухшие, потому что он все пытается кому-то вот начать вот вести себя с кем-то, как он вел себя с вами, люди это не принимают, вот он от этого устает, не получает удовлетворения, не получает поддержки, соответственно, он устает, истощается. Я сразу хочу предупредить, что вообще цель этого видео, ну, понимать, что происходит с нарциссом после того, как вы от него ушли. Потому что часто бывает так, что вот, ну, там, скажем, женщина ушла от нарцисса и думает, что вот я одна страдаю, а с ним все хорошо. И тогда получается как будто бы ощущение, ну, какой-то вот такой внутренней несправедливости. Чтобы видеть картину более целостно, нужно понимать, что вот то, что происходит с вами, это вот важно для вас, то, что происходит с ним, это важно для него, но вы можете как-то вот опосредованно за этим наблюдать и как-то вот посмотреть, что да, там человек тоже, ну, сказать, не как с гуся вода с него там все. Я, кстати, провожу свой курс, там, где я вот разбираю эти вопросы. Тут важный такой момент. Важно, чтобы жизнь нарцисса после ваших отношений не стала для вас такой, знаете, какой-то вот священной коровой. Потому что бывает, что человек выходит из отношений с нарциссом и долго следит за ним, как у него там дела с другими какими-то девушками там начинают развиваться, что там с ним происходит, слишком ли он там страдает, не слишком ли он страдает. Таким образом, ты просто отказываешься от своей жизни. Поэтому, опять же, если интересно в этом разобраться, у меня под видео есть ссылка на мой курс. Заходите, смотрите, можете присоединиться к следующему потоку, там много полезной информации на эту тему. Четвертая вещь, с которой нарцисс может столкнуться после вашего ухода, это психосоматика. Ну, психосоматика в широком смысле. Мы здесь говорим о том, что подавленные эмоции, неосознаваемые переживания часто проявляются в теле. То есть, как правило, когда нарцисс сталкивается с тем, что от него ушла вот его жертва, его вот источник нарциссического ресурса, для него это, ну, по сути, такой вот серьезный удар. Получается, что, ну, как будто бы он незначим, его бросили, его отвергли, а вообще нарциссы очень болезненно относятся к отвержению из-за еще своей такой детской истории. Соответственно, его психика работает так, что он, ну, начинает эти вещи как бы вытеснять, как-то вот интеллектуализировать. То есть ему кажется, что ничего страшного. Это вообще-то хуже другому человеку, что он ушел. Мне так даже лучше. Но сам он страдает, но при этом эти страдания он не чувствует. А невозможно как бы отстрадать, невозможно отреагировать, если эмоции подавлены. И это может проявляться в головной боли, в мышечных зажимах, там разного рода аллергии. Вот никогда не было у него аллергии. Тут аллергия вообще непонятно на что, такая там чуть ли не холодовая. Там. То есть разного рода какие-то вот процессы болезненные в теле возникают. У них как будто бы нету такой, ну, понятной этиологии, то есть не совсем понятно, с чем они связаны. Ну, не было аллергии, тут появилась. Почему? Сейчас вроде не особо сезон, и раньше не было, что сейчас появилось. Это вот подавленные эмоции. То есть это вы тоже можете наблюдать у нарцисса, проявляется так его вот это вот немое страдание. Он не может прямо как-то признать себе свои эмоции, он вроде бы как веселый, но весь, там, скажем, в пятнах. Пятая вещь, которая ждет нарцисса после того, как вы его оставили, это у него могут обостряться тревожные симптомы. Раньше я говорил уже, что в принципе у нарцисса повышается уровень тревоги в связи с тем, что его источник нарциссического ресурса от него ушел. Ему теперь, во-первых, надо искать нового какого-то такого человека, каким-то образом себя вот это вот подпирать, получать какое-то вот обозначение, подтверждение своей значимости и что по поводу делать этого. Вот эта вот повышенная тревога, в целом такой уровень тревоги проявляется в там, переедании, там, нарушении сна, но в некоторых моментах он как бы конденсируется в приступы, ну, как панические атаки происходят. Причем, опять же, поскольку нарцисс не признает значимость вашего ухода, ему сложно признать тот факт, что, ну, ему плохо от того, что вы ушли, то получается, что эта тревога, он вот эти панические атаки, он не связывает напрямую с вашим уходом. Вот у него появились какие-то панические атаки, вдруг вообще непонятно чего. Хороший пример был такой старый фильм «Проанализируй это», там, где у мафиози у него были панические атаки в связи там, с какими-то там проблемами, которые его волновали, но он
как бы отказывался признать, что они его волнуют, и в результате это проявлялось просто в панических атаках, что вот он чувствует, что он умирает. Также может быть, что нарцисс на этом фоне начнет злоупотреблять какими-то веществами. Ну, например, там, транквилизаторами. То есть, например, у него начинается паническая атака, он там подсаживается на какой-то, ну, там, феназепам там, или какие сейчас эти препараты. Алкоголь, потому что алкоголь тоже так это сглаживает. Может быть, он может подсаживаться на какие-то стимуляторы, потому что иногда бывает, что когда у человека повышенный уровень тревоги, стимуляторы, которые, казалось бы, еще больше ее повышают, но поскольку там какое-то вроде бы как управляемое вот это повышение тревоги, иногда у некоторых людей вот есть такой вот парадоксальный способ борьбы с тревогой. То есть, когда человеку тревожно, он, например, там, или садится как на мотоцикл, гоняет там без шлема, тут какое-то опасное поведение, либо употребление стимуляторов. То есть вы замечаете, что с ним что-то не ок. Не знаю, может быть, панические атаки у человека, с которым ты не находишься в отношениях, вы и не увидите. Но если он начинает там типа подбухивать или там какие-то препараты принимает, ну это будет видно, это невозможно скрыть. Если вы находитесь в отношениях с нарциссом или, скажем, недавно вышли из таких отношений и вам сложно как-то справиться, как-то сложно собрать себя, или, может быть, вы понимаете, что у вас есть нарциссические черты и вас недавно бросили и вам как бы отзывается то, что я говорю в этом видео, вы можете обратиться ко мне на индивидуальную консультацию, чтобы конкретно разобрать ваш случай. Потому что в видео я всегда говорю несколько обобщенно, поскольку говорю, как оно в целом работает. Как это работает индивидуально, нужно в индивидуальном порядке изучать ситуацию, изучать там психологические особенности человека, всех других, возможно, персонажей, с которыми вы общаетесь. Поэтому под каждым видео у меня на канале есть ссылки на мои соцсети. Заходите, пишите мне личное сообщение, и я могу записать вас на консультацию, мы с вами договариваемся и работаем над теми вопросами, которые вас волнуют. А также напишите, пожалуйста, в комментариях, если вы когда-то находились в отношениях с нарциссом, когда вы от такого человека уходили, как это влияло на него, в частности, как это влияло на его тело, на его внешность. Как это можно было бы, знаете, так со стороны понять по человеку, что вот это последствия того, что я от него ушла, что вы с ним больше не общаетесь. Я вам буду благодарен. Опять же, пишите ваши комментарии только если вы понимаете, что это для вас удобно, безопасно, потому что все-таки это публичное пространство, я всегда предупреждаю. Если вам это видео понравилось, ставьте лайк, я буду вам благодарен. Также подпишитесь на мой канал, чтобы не потерять меня. Берегите себя и своих близких, и до встречи в следующих выпусках.